В этом году мы собрались в столице Украины. Это очень важно, потому что мы не могли два года собраться в столице Украины. Второе, нас стало больше. Это очень важный момент, потому что на сегодняшний день мы имели представительство, скажем, только ветеранов команд. Это шесть. Хотя на сегодняшний день мы благодарны интернату и университету, что они нам помогают играть хорошие спарринги для молодых спортсменов и для нас. Но нас стало больше. Это важно. Второе. В этом году к этому чемпионату были подключены практически все министерства молоди спорта, Федерация баскетбола Украины, которые оказали посильную помощь в проведении этого чемпионата. Это очень важно, потому что предыдущие чемпионаты нам проходилось проводить иногда за свои. Вот. А в этот раз было все организовано высоком уровне. И второе мы получили максимально технически подготовленный чемпионат в лицее спортинтернате, в спорткомплексе. У нас работало все. Табло, вы видели сами, насколько был организован уровень этого чемпионата. Вот это все новое. Такого до этого не было. На первом чемпионате в Севастополе тоже было хорошо, но это было очень давно. Я забыл, это было в 2011 году. Вот так. Чемпионат удался, команды получили награды, все уехали довольны. В этом основная суть. И главное, что всем хочется опять где-то встретиться. Ну, будем намечать, будем уже туда в регионы выезжать и там проводить чемпионат Украины. Прежде мы как бы все понимаем, что мужчины-ветераны играют очень давно, а женщины играют совсем дебютанты. И в этом есть основная суть, что у нас появились женщины-ветераны и чемпионат Украины среди ветеранов женщин. Вот это основное. вещь. Для клуба «Ледис Легион», который на первом чемпионате задал третье место. На сегодняшний день мы серебряные и золотые призеры в двух категориях. Для нас это очень важно. А Во-вторых, Суть чемпионата – это подготовка к чемпионату мира Европы. Это основной вопрос, который собрал сегодня сильнейших во всех командах, потому что мы являемся чемпионами мира, и нам в этом году в Америке защищать свой титул. А команда «Карпатские медведицы» является вице-чемпионом и является чемпионом Европы. Им тоже надо через 2-3 месяца участвовать в чемпионате. И поэтому это важно с точки зрения проверки. Все собираются, съезжаются. Мы клубные команды, поэтому съезжаются для того, чтобы участвовать в чемпионате. То есть это проверка перед новым стартом, достаточно официально. И мы, естественно, должны свое реноме украинское не потерять.